Поляки, братский народ. Честно, не знаю. Вот видишь, ты на этом ступаришься. Потому что пропаганда ну, это говорит. говорит. У меня что. в общении нету. У меня нет поляк в общении, типа в близком общении. Вот именно. Ты про поляку вообще не имеешь никакого понятия, потому что тебе пропаганда Я знаю, не, не что, сказала, что, что речь народ. Пополитая, речь Посполитая была врагом Руси, Киевская, вот эта вся тема. Ну а мне-то какая разница? Когда была создана Киевская Русь и речь Посполитая? Ну понятия не имею, мужик, понятия Я не Я тебе имею. объясню, если Киевская Русь, почитать, Киевская Русь это нет. даже не государство, Киевская Русь это временной промежуток существования ну, государства даже, даже Руси если так, и раздробленных княжеств себе. после. То есть в принципе цельная Русь была в 11 веке и не больше, ну там 10 как бы начиналось все, в 12 все закончилось, дальше раздробленность. Потому что вот такие братья не хотели вместе что-то делать. Представляешь себе, вот с самого начала уже он добилось. Потому что в летописях пишется, что есть, есть у нас залезкие какие-то люди, а есть Русь, собственно. Знаешь, где Русь в узком смысле? На территории Украины. По как Данилевскому, Рыбакову, Шахматову, Кучкину и других. Там с времен Российской империи еще с Карамзина. Карамзин первый за это сказал. Но так, им нет. Так вот, смотрите, я про другое. Я про другое. О чем, о чем, мы вообще говорили? Да, что Киевская Русь исчезла, как термин, э, промежуток времени в 1240 году. А Речь Посполитая создана в 1569 году. И знаешь, что входило в Речь посполиты Та самая Русь в узком смысле. Поэтому, когда Великое княжество Литовское и Руськое называлось, оно, оно как бы входили в состав его состава Русь в узком смысле, территории вот эти, Но это имело название. А у вас государство тогда назвалось Московським царством. І коли ти в летописи заходиш, там читаєш, хто з ким воює, то казується Русь, Польш, поляки, литвіни, литовці воюють проти московських войск, московітов, москвичей, Москви просто і так далі. То битва польше тисячу 1514 -й год, кстати, одна из самых известных. Це 1514 рік орша. Про цю перемогу над московитами будуть говорити навіть через 500 років. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал Морозенка. Князь Костянтин Острозький рекомендує. Тобто тогда, ніколи такого не було. щоб Русь воювала з Речі Посполітой. Русь була частю Вічі Посполітої, в її составі. Воювала проти Московського царства. Буває.